Здравствуйте, друзья! Меня зовут Александр, и я рад вас приветствовать на проекте Печи Горбунова. Сегодня мы первый раз в нашей истории установили печку словацкого завода «Пламен», и мы очень довольны. Довольны по некоторым причинам. Первое – это качество сборки, она полностью сделана из чугуна, и по своим теплотехническим характеристикам, качеством сборки, стыковым соединением полностью конкурентоспособны с такими производителями, как Супра, Эдилкамин и другие. А по цене такая же, как отечественные производители, такие как Камин, Мета и другие. Модель Хана мы рекомендуем, где мало места для установки, в небольшие пространства. Мы зовем нашего заказчика Илью, чтобы он сказал пару слов о данной модели, о работе с нашей компанией. Для нас это очень важно. Это просто чудо. Это то, что реально необходимо в доме всем и каждому. Хорошо, качественно, быстро, выгодно. Спасибо За большое. что большое спасибо. А как быстро нагревается вообще весь объем пространства? Объем пространства конкретно вот этого нашего помещения нагревается эта печка, мне кажется, буквально минут за 30-40. Спасибо вам большое. Вы своим ощущением комфорта делаете нашу работу приятной и мотивированной и заставляете двигаться дальше. Спасибо вам большое. И вам спасибо за то, что нам теперь тоже комфортно.